Всем привет! Вы на канале Удивительная планета, и сегодня мы поговорим с вами о заповеднике Озерный край. Озерный край – заповедник в северо-западной Англии, основан в 1951 году. Озерный край расположен между границей Шотландии, Нортумберленда, Дарима, Северного Йоркшира и Ланкашира. Вот уже много веков туристов привлекает прекрасный пейзаж – горы, долины, озера и водопады. В викторианскую эпоху район стал очень популярен как курортная местность, а современный статус национального парка гарантирует охрану окружающей среды. На территории национального парка Озерный край площадью 1440 квадратных километров имеется 16 естественных озер и несколько водохранилищ, 180 холмов высотой более 600 метров и 5 более 900 метров. Скайфилд парк – самая высокая гора в Англии, ее высота составляет 978 метров. Это восхитительный по красоте, самый любимый и наиболее ревностно охраняемый уголок Земли, куда стремится попасть множество людей. Здесь есть свои проблемы – перенаселенность городков, шум, от которого страдают озера. Однако подавляющее большинство приезжих посещают эти места, в основном летом и в выходные дни. Холмы, опоясывающие Озерный край, все еще удивительно безлюдны. Во время пеших прогулок будьте разумно осторожны и узнайте прогноз погоды, прежде чем отправиться в путь. Нагорье центральной части – чудесная местность для пеших походов. Здесь долины, озера и горные хребты расходятся во всех направлениях. Озеро Уиндермир – самое большое в Англии, а в город Боунес-он-Ундермир каждый год собирается множество отдыхающих. Если городская суета вам не по душе, можете взять на прокат лодку и наслаждаться видами с воды. Наименее посещаемое, к тому же самое глубокое озеро Уэст-Уотер. Добраться до него труднее, чем до других озер, поскольку его окружают суровые горы и высокие пики. Западная часть Озерного края имеет множество смотровых площадок. Они созданы здесь давно и имеют большую эстетическую ценность. В нескольких местах здесь сооружены здания, которые появились здесь еще в те времена для поощрения туристов. Части от построенной здесь когда-то станции Клейв можно видеть и сегодня. В юго-западной части Озерного края есть несколько прекрасных тропинок, начинающихся у станции миниатюрной железной дороги Ривергласс-Эсдейл, по которой крошечные паровозики тянут вагончики от приморского Рейвенгласса к подножию холмов у Дейлгарта. Кесвик расположен в северной части Озерного края. Это важный центр пешего туризма и скалолазания. Отсюда начинается тропа Кумбрия-Вэй, длиной почти 113 километров. Кесвик был особенно популярен среди выдающихся деятелей викторианской эпохи. В музее хранятся оригинальные рукописи Вордсворта, Раскина и других писателей. В художественной галерее работы Тернера, Уилсона, Стира. Вордсворт прожил в местечке Райдл-Маунт 37 лет. Неподалеку от его дома находится поле Доры, названное так в честь его дочери и засаженное в память о ней нарциссами. Уэст-Уотер – это удивительное место для любителей первозданного природного ландшафта, образуемого озерами и холмами. Уэст-Уотер – самое темное, глубокое и холодное из всех озер. Его юго-восточные берега представляют собой сплошную каменистую осыпь. Маленькая церковь и трактир в Уэсдл-Хэт прижались к подножию холма, а за ним пирамидой высится Грейт Глейбл.